Канал «Поди сюди» представляет. Стучит подголовник «Газель» Соболь. Что делать? В автомобилях Соболь и «Газель» частенько появляются стуки и скрипы, причины которых зачастую банальны, но вычислить их бывает не так-то просто. Такое же случается, когда стучит и подголовник где-то в задней части салона. Причин стука подголовника бывает только две. Первая – конструктивная разница диаметров сочленяемых деталей, проще говоря, люфт, хотя такое определение для этого места не совсем уместно. И вторая причина – открутившийся болт крепления направляющей подголовника в спинке сидения. В моем случае присутствовали оба стука в задней тройке сидений, причем стук из-за открутившейся направляющей просто бесил, а простой ремонт откладывался из-за незнания конструкции сидения. В этом же видео я буду рассматривать устранение стука подголовника на автомобиле Соболь, но думаю, что внутренний каркас сидений Соболь и «Газель» ничем не отличаются, поэтому это видео будет полезно и газелистам. Честно скажу, спинка сидения «Газель», она же Соболь, а точнее ее стальной каркас, конструктивно мне понравился тем, что направляющие подголовников прикручиваются болтами. Я же полагал, что они зафиксированы сваркой, которая иногда имеет свойство обламываться. Все оказалось гораздо проще, поэтому ремонт спинки сидения можно сделать прямо в салоне автомобиля и без применения сварочного аппарата. Итак, сломалось крепление подголовника на «Газели» или «Соболе». Нужен быстрый ремонт сидения. Как разобрать сиденье, а точнее его спинку, и устранить стук подголовника? Сначала нужно снять чехол спинки, а это, кстати, самое трудное, когда необходимо постепенно приподнимать чехол вверх и отстегивать стальные скобы, с тем учетом, чтобы потом все поставить на место. Когда чехол снят, убираем верхнюю поролоновую обкладку и обнаруживаем открученную направляющую подголовника, которая болтается где-то в стороне. Остается только поставить ее на место и прикрутить выпавшим из спинки сидения болтом. Но перед этим стоит обратить внимание на разницу диаметра трубки самой направляющей и отверстия в спинке, куда она вставляется. Редко, но случается, что стучит подголовник в этом отверстии даже закрученным болтом. Ведь автомобили «Газель» и «Соболь» – это постоянно где-то проявляющиеся вибрации в той или иной степени. Что можно сделать? Я, например, вырезал пластинку размером 30 на 35 мм из оцинковки толщиной 0,8 мм и сделал вставку между трубкой направляющей и ее посадочным местом, так чтобы вставка до полукруга обертывала трубку направляющей. Перед посадкой на свое место еще нужно сделать надрезы, края которых подгибаются, чтобы эта вставка со временем не выпала. Затем направляющая ставится на свое место, при необходимости подбивается молотком и закручивается болтом. Для уверенности, что болт уже никогда не открутится, можно закрутить дополнительную гайку.
Кстати, ремонт с такой вставкой можно попытаться сделать, даже не разбирая спинки сидения. Для удобства работы достаточно будет снять только подголовник. Когда ремонт окончен, остается только собрать спинку сидения, что делается в обратной последовательности. И опять же самое сложное – это аккуратно через отверстие при помощи стальных скоб соединить тыльную и фасадную поверхности чехла спинки. Все, ремонт сидения Газель или Соболь окончен. Подписывайтесь на канал Пуди Сюды, не забывайте ставить лайки. До новых встреч!